Так, все, Марин. Но, мам, почему нельзя с ночевкой? В школу опаздываешь. Почему другим можно, а мне нет? Марин, давай после школы это обсудим. Ну, мам. Все, давай. Пока. Thank you.
Марина! Марин! Подожди, солнышко. Сейчас забыла все. Сейчас, моя хорошая. Сейчас, я вот не знала, что ты придешь. Я бы тебе пирожков напекла. Так. Ты пока сушечки поешь? Ой, как ты подросла за это время. Давно не было тебя. Все хорошо? Все нормально? Поешь пока сушечки, я сейчас быстренько постараюсь. Сейчас, моя хорошая. Так. Бабушка все быстренько сделает. Вот так. Сейчас еще немножко. Сейчас. Вот так вот хорошо. Вот так, наверное, хорошо будет. Так, еще компотик у меня есть. Так. Сейчас. Так. Сейчас, моя хорошая. Сейчас, Мариночка, яблочко достать будешь? А вот мы его сюда. Ну все. Ну вот, готово. Вот вилочку тебе, чтобы руки не пачкала. Вот и с компотиком. Ну, давай. Хорошо. А учишься хорошо? Оценки хорошие у тебя? Ну, молодец, все успеваешь. Хорошая девочка. Ну, отлично. А с папой видитесь? Тоже хорошо. Так а ты днем-то почему не в школе? У тебя уроки закончились уже? Ладно, ладно, кушай, кушай. Не буду тебя отвлекать. Давай, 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 кушай. Так. Мне тут надо сейчас. Сейчас уберем. Кушай, кушай, ты чего остановилась? Я наелась. Как наелась? Да ты и не поела ничего, ты один блин только съела. Тебе кушать надо? Давай, давай, давай. Тебе силу-то где? Откуда брать? Из еды только. Давай. Давай, моя хорошая. А за мной скоро мама уже приедет. Так это и что, все? Ты побежала уже? Ну, раз мама приедет, ну ладно, тогда. Ты приходи ко мне, ты хорошая девочка. Ладно? Ну, давай. Thank you.
Так. Стой здесь, я мигом. Ну и чё ты? Сейчас мама за тобой приедет. Ну и куда ты сейчас? Ладно, пойдем. Проходи. Да.
Да, у меня. Сейчас выйдет. Мама приехала. Слушай, а может, давай сейчас нас познакомишь? Хороший момент. Нет, ну не время сейчас. Давай потом. Хорошо. А? Ну, пожалуйста, давай так, в следующий так. раз. Ну, не нужно это сейчас. Я понял. Все, пока. Пока. Мне надо маме позвонить. Алло. Мам, я домой хочу.